Поездка на трамвае номер 30 от Михалкова до улицы Кулакова. До остановки улица Кулакова. Приятной поездки. Следующая остановка – проезд Черепаново. Проезд Черепаново. Следующая остановка – Соболевский проезд. На линии работает контроль. Валидируйте проездные билеты. Проезд без валидации приравнивается к безбилетному и влечет наложение штрафа в размере 2000 рублей. Соболевский проезд. Следующая остановка – 3-й Михалковский переулок. Для вашей безопасности держитесь за поручни. Для выхода на остановке нажмите кнопку на двери. Михалковский переулок. Следующая остановка – Оптевский рынок.
Оптевский рынок. Следующая остановка – Оптевская улица. На линии работает контроль. Валидация социальных карт и безлимитных проездных обязательна для фиксации и подтверждения льготного проезда. Оптевская улица. Следующая остановка – Коптево. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах, не трогая их, сообщайте водителю. Коптево. Следующая остановка – Новопетровская улица. Будьте вежливы. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Новопетровская улица. Следующая остановка – районный центр «Рассвет», колледж имени Годовикова. На линии работает контроль. Валидируйте проездные билеты. Проезд без валидации приравнивается к безбилетному и влечет наложение штрафа в размере 2000 рублей. Районный центр «Рассвет», колледж имени Годовикова. Следующая остановка – 3-й Новоподмосковный переулок.
Для вашей безопасности держитесь за поручни. Для выхода на остановке нажмите кнопку на двери. Третий Новоподмосковный переулок. Следующая остановка – школа имени Зои и Александра Космодемьянских. По требованию, для выхода необходимо заранее подать сигнал водителю нажатием кнопки на поручне. Школа имени Зои и Александра Космодемьянских. По требованию. Следующая остановка – первый Новоподмосковный переулок. Выход к метро Войковская. На линии работает контроль. Валидируйте проездные билеты. Проезд без валидации приравнивается к безбилетному и влечет наложение штрафа в размере 2000 рублей. Первый Новоподмосковный переулок. Выход к метро Войковская. Следующая остановка – Мост Победы. Для вашей безопасности держитесь за поручни. Для выхода на остановке нажмите кнопку на двери.
Мост Победы. Следующая остановка – улица Константина Царева. Улица Константина Царева. Следующая остановка – улица Константина Царева, дом 12. На линии работает контроль. Валидация социальных карт и безлимитных проездных обязательно для фиксации и подтверждения льготного проезда. Улица Константина Царева, дом 12. Следующая остановка – МЦК Стрешнево. Выход к МЦД Стрешнево, второй диаметр. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах, не трогая их, сообщайте водителю. МЦК Стрешнево. Выход к МЦД Стрешнево, второй диаметр. Следующая остановка – Панфиловский путепровод. По требованию. Для выхода необходимо заранее подать сигнал водителю нажатием кнопки на поручни. Будьте вежливы. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Панфиловский путепровод. По требованию. Следующая остановка – Пехотная улица. На линии работает контроль. Валидируйте проездные билеты. Проезд без валидации приравнивается к безбилетному и влечет наложение штрафа в размере 2000 рублей.
Пешеходная улица. Следующая остановка – улица Академика Курчатова, центр крови. Для вашей безопасности держитесь за поручни. Для выхода на остановке нажмите кнопку на двери. Пап, ко мне! Я уже... Таня, ты перед нами можешь. Деревья, смотри, какие деревья! Улица Академика Курчатова, центр крови. Следующая остановка – диспансер. По требованию, для выхода необходимо заранее подать сигнал водителю нажатием кнопки на поручни. Рассказывайте мне про заездную дорогу. Не пойми родителей. О, видел, как светит? Почему он не видит? Смотри, какая там камера есть. Давай его смотреть, эту камеру. Тут. Да, вон тут. А, в смысле, головой стекла? Видишь, какая камера? А вот здесь стоит НВ направо едет. Да, мне подойти наш. Почему? А пока ты говорят, что тебе не диспансер. Нет, только ты говорят. Нет, нет, самый Диспансер. По требованию. Следующая остановка – метро Щукинская. Выход МЦД Щукинская. Второй диаметр. На линии работает контроль. Валидируйте проездные билеты. Проезд без валидации приравнивается к безбилетному и влечет наложение штрафа в размере 2000 рублей. Метро Щукинская. Выход к МЦД Щукинская. Второй диаметр. Следующая остановка – медицинский центр имени Бурназяна. Для вашей безопасности держитесь за поручни. Для выхода на остановке нажмите кнопку на двери. А вы что на никто меня останавливаете? У нас ТВ
Медицинский центр имени Боназяна. Следующая остановка – детская поликлиника. Детская поликлиника. Следующая остановка – улица Исаковского, дом 33. На линии работает контроль. Валидация социальных карт и безлимитных проездных обязательно для фиксации и подтверждения льготного проезда. Смотри, папа. Вот смотри, видишь, мне красиво. Видишь, дома красивые. Машины красивые. Смотри, папа. Зачем прямо? А если это Коронавирус
Свет нормал. Улица Исаковского, дом 33. Следующая остановка – улица маршала Катукова. Для вашей безопасности держитесь за поручни. Для выхода на остановке нажмите кнопку на двери. Это вариант. Как раз красок. Улица маршала Катукова. Следующая остановка – метро Строгино. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах, не трогая их, сообщайте водителю. Папа, а у вас бывает задыхаю вас? Особенно в машину меня оставили. Бывает задыхаю вас? Надо вот такие штуки делать. А такие у нас хоть гоняют? Метро Строгино. Следующая остановка – школа имени Марины Цветаевой. Будьте вежливы, уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам.
имени Марины Цветаевой. Следующая остановка – Таллинская улица, дом 6. Снимаю для себя это. Таллинская улица, дом 6. Следующая остановка – улица Кулакова, конечная. Улица Кулакова, конечная. Трамвай дальше не идет. Пожалуйста, выйдите из вагона. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах, не трогая их, сообщайте водителю. Да, как по поездке на трамвае 30 от Михалкова до улицы Кулакова. Всем спасибо за просмотр этого видео. Всем спасибо и всем пока.